И всем привет, дорогие друзья! Сегодня я покажу вам, как сделать костер в игре Unturned. Для того, чтобы сделать костер, нам потребуется 4 стона. Как сделать стон? Берем булыжник. И у нас получается 3 стона. Крафт. Все. Берем стон. И 4 палки. И вот и наш костер. Крафтим его. Забираем. Вообще, для чего нужен костер? На костре вы можете пожарить себе хавку. Ну и все, в принципе, он будет очень красиво выглядеть. Смотрите, как он действует. Ставите его. Но смотрите, если вы его сломаете, он пропадет. И нажимайте на F. Все, вот он, у вас загорелся огонь. Дымок, вы ложите сюда пищу. И жарите ее спокойно, и потом кушайте. Все, в принципе, я рассказал, как сделать костер в Unturned. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, смотрите мои другие видео. Всем пока!